Ну, должен мыть посуду. Папа. папа, папа. И еще мама. Мой папа сильный. Папа должен мыть, потому что мама приходит с работы, устает, боит кушать, убирает волчи, а папа рыбы А папа просто приходит с работы и еще. Он но он должен помогать девочкам. Кто повыше сестра, кто и главный тоже. Взрослые должны больше делать, чем дети. Потому что они главные. Они, ну, как воспитатель у родителей. то что, он их то повезет стирку, то помыть посуду то в комнате поубирать. Мне не нравится заселять кровать все время.